Восхождение на вершину Сальгем 3405 метров. Идем чуть меньше 2 часов. Высота 370. Базовый лагерь был 2588. Осталось всего 230 метров. Вот это вдали Табдуайр. А вон там вдали вот это 399 вроде. Не помню уже какая. Андрей, а мы пойдем на озеро? Завтра. Классно там поговорить. Вылезло солнце, мы остановились погреться на нем. До этого все время шли в тени. Видно всю Чуйскую степь и массив, вероятно, Маши-Баши. До него 120 километров.